Всем привет! В эфире программа Урбана. С вами, как всегда, Чен. Сегодня специальный выпуск. Этот выпуск целиком и полностью посвящается легендарным личностям. Это Everlast и Danny Boy из House of Pain. Это Ill Bill из Non-Fiction, Slain и DJ Little из Limp Bizkit. Друзья, как все поняли, это La Cosa Nostra, состав группы La Cosa Nostra, которые в скором времени будут давать концерты в Москве и Санкт-Петербурге. Сегодня вы увидите эксклюзивное интервью для российских телезрителей, которое предоставил нам сайт rap.ru, а также премьера на российском телевидении клипов группы La Cosa Nostra, поэтому смотреть до конца! Let's go! Расскажите, как появилась La Cosa Nostra? Мы с DJ Lizzle начали работу в студии вместе со Слейном и еще парой парней. У нас собралась небольшая команда. Сначала нам было весело, потом очень весело. В общем, наши тусовки приобрели угрожающий размах. Начались разговоры, что мы вместе как La Cosa Nostra. А я сказал, что мы похожи на La Cosa Nostra. Это стало расхожей шуткой. И каждый раз, когда кто-нибудь интересовался делами этих парней, я спрашивал, вы о ком? А La Cosa Nostra? У нас получились крутые треки. Тогда я позвонил Ill Bill, говорю, Билл, давай с нами, помогай парням, надо сделать еще круче. Потом появился Everlast. Мы делаем то, что мы делаем. Вот так. La Cosa Nostra is a motherfucking movement. And y'all are just as much a part of it as we are. Thank y'all for having us today. It's a beautiful motherfucking thing. На каком этапе вы поняли, что La Cosa Nostra — это стратегически выигрышный проект, который объединит вас надолго? По правде сказать, никакой стратегии здесь не было. В сущности, все было примерно так. В проекте уже был Дэнни. Мы с Биллом были едва знакомы через общих друзей. Встречались несколько раз. Он приехал в город, как раз перед этим я выступал в качестве гостя на концерте у Слейн. Слился с рэп-атмосферой, и тут появился Билл. Литл подкинул мне с Биллом биты, как-то все завертелось, и мы произвели на свет два куплета нашей самой первой песни «Факт Тони Монтана». Отличное было время. Если не ошибаюсь, прямо в тот же вечер я позвонил Бериллу, позвонил Сик Джекину, они согласились поучаствовать. Все, что мы делали, выходило само собой, никто нас не заставлял. С первых дней мы условились, что все записываем только вместе, только здесь и сейчас. Мы отказались от постоянной пересылки треков друг другу по почте. Для записи всех первых сессий мы прилетали в одно место и садились в студию на неделю, а то и две. Единственной нашей мотивацией, как мне казалось, была сама музыка и наши поклонники. Мы не знали, как поступить с вопросом авторства. Песни были просто отличные, никто из нас не собирался тянуть на себя одеяло, и мы решили, что объединение в проект под названием La Cosa Nostra станет ответом на все вопросы. Итак, мы стали бесплатно выпускать музыку, вложив судьбу проекта в руки наших фанатов. Well, I'm not a crook. I'm in America. The United States of America is the demon of the world. I'm a product of America. You psychotic from narcotics. Born consumers of STDs. Yeah, I got it. A victim of a media machine. Violence and lust. Top to bottom and greedy in between. I'm a menace with big dreams. And no morals to stop me from none. I gotta get mine. That's why I went and caught me a gun. Police would put me in a cage if they could lock me in one. These dudes would kill me out of jealousy. They pop me and run. Shit, I'm bloodthirsty. We were raised with foul ways. It's in everything we watch and listen to nowadays. And the younger kids are way more depraved. We're hunger for beef. Some will run around the neighborhood crazed. Land of the free, home of the brave. My world is a morgue. One day I lay alone in the grave. Still my dome was enslaved. In the haze of the power I crave. I can't help it, this is how I was raised. My synergy's a conspiracy. I hit the scene like spinning guillotines. Feelings creep through your village deep while idiots sleep. I'm awake, dominate, annihilate. I violate, obliterate, incinerate, exterminate. I'm an American. Murder, hate, violence, and war. Tyrants galore, riots and more. Violent uproar, the rise of the poor. We monitor all. Everybody signed at the door. So walk out now, but you may never survive at all. We murder capitals, turn hometowns to homicides. DNT, 1080 counter lines. My take on society is beyond the fabrications that they prophesize. Colonize through modern lies, economize and sodomize. Humanity every day, vanity's great. Gravity take, hold it, your sanity wait.
realistic. I'm completely irrational, I'm unrealistic. Got the right to talk shit, got the right to bear arms. I bring disease, I bring famine with some guns and some bombs. Got my four horse squad, my lightning rod. I'm in a beef with the devil, not fight for God. I'm from the Highland clans, I'm on some stolen lands. The crown jewel in the new world order plans. Get your quarter cam, place your order man. Step up right this way to the slaughter land. While every one of your freedoms got emancipated, you just surfed on the net and you masturbated. We got hoes, we got thugs, we got sex, we got drugs, we got laws, we got all the right people to break them. We got blood, you got oil, you got land we can spoil. We got bigger, better guns, yo, I know we can take on. I'm an American. That was a hustler holding a derringer, wearing a black hoodie and living life like a predator. Hated his life, embarrassed to being alone. The little he knows will get him. I pass assed out of his head blown. It's known we live in the land of the lost. Could have been a leader or put on the cross. Needed to push for his cause, breaking laws. Now he's a felon. The system is flawed. Praying to God every day of his life, fighting the odds. He wants a piece of the pie, the gleam in his eye. American dream in his mind led him astray in his ride. Inside of his cell, he put his whole family through hell and broke it apart, breaking his mother's heart. He started in school when he was on the path to losing his mind. Whatever happened, and no child gets left behind. Just another slogan. I'm hoping that you can comprehend. I'm born to struggle. I'm an American. I'm an American. Кто еще не знает? 23 апреля, Москва, ДК Горбунова, La Coca Nostra здесь. Санкт-Петербург, 24 апреля, Glove Club. Всем быть на концерте! Между появлением первых треков La Coca Nostra в интернете и выпуском первого CD прошло несколько лет. Что происходило в этот период? Секрет привлекательности и разноликости проекта La Coca Nostra частично кроется в том, что помимо совместного участия в этом проекте, у каждого из нас есть свои сольные проекты. Это, конечно, свободного времени не добавляет. Наверное, время — это наш единственный враг. Нам было достаточно сложно подстроиться под графики друг друга, поскольку мы не нарушали уговоры писать только вместе, только здесь и сейчас. Вот так. И живем мы на разных побережьях. Да, мы из трех разных городов. Да, кроме того, каждый раз, когда нам казалось, что мы материала предостаточно, поклонникам хотелось новых треков, и мы выкладывали их бесплатно в сети. Так что в этом смысле мы делали два шага вперед и один назад. Мы выпустили бесплатно почти полтора альбома. Мы не могли себе позволить записать пару крутых песен и выпустить их вместе с кучей дерьмовых. Мы записали какое-то количество песен, а свет увидели лишь лучшие из них. Как проходят ваши концерты? Чего ждать от вашего выступления поклонникам в России? Ну, наш с Биллом концерт в России. Я не устаю рассказывать про тех чуваков, которые прыгали сверху с балкона, прямо на танцпол. Каждый концерт уникален. Но это всегда крутой замес, хаос, взрыв энергии на сцене. Стараемся, чтобы все было всегда и везде. Что вы знаете о стране и что было интересно узнать? Я рос в 80-е годы, когда холодная война наводила на всех нас ужас. Но мне тогда очень хотелось сфотографироваться на Красной площади. Хочу в ГУЛАГ. No, I don't actually at all. No, I'm looking forward to it. It's my first time. На самом деле, совсем не хочу, конечно. Жду этой поездки, это будет мой первый визит в Россию. Вообще, я неплохо знаю историю, видел много фотографий, парни мне уже рассказали, что... Since my daddy's dick first got wet, kicked a hole in the womb of my mother, then I jet back to the scene of the crime. A true mastermind, I'll never do time. Nah, but I do watch my watch till the second hand stop, till the bars close down and the records can't drop. Pissed drunk in the parking lot, speaking dumb.
gun all sticky from the Puerto Rican bum. I keep it real like the 80s when we flooded the block. Stick up kids went from bases to sucking the cock. The hottest bitch in my projects discovered the rock. A year later had the monster climbing out of a twat. This is a stick up, I told you you could reach for the sky. Fuck a chip off the brick or the piece of the pie. The worst thing they did to the kid was leave him alive. Now I'm ruthless, moving with the reason to die. The trees got me so high, kid, sniff your next line. My culture's refined, I'm heavy on the grind. I'm hard in the paint, my Uzi weighs a kilo. I'll smack you in the face and crack your head like CeeLo. It's a fact, homie, eagles don't roam in flocks. But the eagles that I got'll put a hole in your top. So predictable, I'm already knowing your plot. It happens so fast, you won't even know that you're shot. Until the concrete's painted with pain. Cause you being dead's the only way they'll ever say you were slain. Black scully, black bandana, and black goat. With the code leading the house of pain. You already know what it is. It's the Piff, the Sniff, and the aw shit. That ain't Dandruff, homeboy. Hell no, that ain't Dandruff. Let's go! Freezer bags hidden in the Ferrari. More raw than Big Daddy Kane spitting with Marley. More white than them three bitches sniffing with Charlie. That's coke like a Boston George New Year's party. The motherfucking Svengali. More boss, God body in the XL Denali. With the Mars Burst shotty. Got a full box of shells and a ransom note. That ain't gunpowder out of my dash. I'm raw as sushi, Belushi spirit probably is with me. I'm Rick James, bitch ass Bobby and Whitney. In a hood where the maniacs will rob you to get me. Getting blown by Paris, Nicole, Lindsay, and Britney. Are you shitting me? Расскажите, ждать ли российским поклонникам на ваших выступлениях старых хитов, как, например, Jump Around? На концертах мы делаем все. И новое, и старое, и все, что было между. В этом-то и прелесть. На концертах мы охватываем все слои нашего совместного творчества. Мы исполняем вещи из Non-Fiction, сольные треки Kill Bill, исполняем треки House of Pain. И вон того парня не забываем, чем бы он там ни занимался. Публика услышит всего понемногу. Моя философия всегда такова. Сколько бы они нам ни дали, мы всегда вернем в два раза больше. Есть ли идея насчет нового альбома «La Cosa Nostra»? Я расскажу о планах относительно нового альбома. Сейчас я работаю над записью сольного альбома. У Билла выходит две пластинки в ближайшем будущем. Одна с Макс и вторая с парнем по имени Винни Пэз из Jedi Mind Trick. Если я не ошибаюсь, проект называется Heavy Metal Kings. У Слайн тоже в работе сольный альбом. Скоро я займусь его завершением. Как только я разберусь с сольным проектом, вероятнее всего это произойдет к концу этого года, начало следующего. Мы сядем и начнем обсуждать запись нового альбома «La Cosa Nostra». Как по-вашему, связан ли артист какими-либо обязательствами в отношении его творчества? Что до ответственности за то, что я говорю, и как это отражается на жизни других людей, могу сказать, что все, что я когда-либо писал, в сущности спасло мне жизнь и помогло оказаться там, где я сейчас. Безусловно, чувствую ответственность перед собой и семьей. Когда получаешь письма от людей, особенно сейчас, на Facebook и MySpace, где люди могут в буквальном смысле сказать тебе все, что им хочется напрямую, сказать, например, что твоя песня помогла,
помогла им пережить трудный период в жизни, когда они вышли из тюрьмы или слезли с иглы. В такие моменты начинаешь осознавать, что когда попадаешь на такой уровень, где люди к тебе прислушиваются, ты тем самым возлагаешь на себя ответственность перед ними за свои слова и действия. На мой взгляд, я ответственен только лишь перед фанатами. Люди приходят на концерт, платят за билет от 20 до 40 баксов, и моя задача — выйти на сцену и отдать им все. Я выхожу и буквально выворачиваюсь наизнанку, так что все, что за пределами этого... Многие считают, что я им должен только лишь потому, что они фанаты. Давайте-ка вспомним значение слова «фанат». Я ни в коем случае не хочу обидеть наших поклонников, но это слово образовано от слова «фанатичный». Зачастую бывает обычный парень, который просто любит то, что ты делаешь, переступает черту. И этому парню я точно ничего не должен, кроме как выйти на сцену, сделать свою работу, сделать ее хорошо и постараться, чтобы люди ушли с концерта в лучшем настроении, чтобы мое выступление давало им силы завтра вернуться к тяжелому ежедневному труду. Coming to see that Red Square, man. What's up? I hope I know it's just a building house and being a vision. You know what I'm saying? Most time when I shoot, I won't miss you. Glory fades and glory days ain't always what they seem. Give all I got, make my life, dream my broken dream. I crawl inside, ball up and hide, tuck my pain away, and hope to God I fall into a sleep where I can stay. We all got bills to settle, we all got a price to pay, and if I make it through the night, I can fight another day. They say it's better to burn out than it is to fade away. I just hope to God I can fall into a sleep where yeah. I can stay. It was a couple of years ago that I started becoming numb. No one could understand where all my words are coming from. Having visions of a 9-to-5, a wife, a blunt and son. Of a life of hustling, getting by with some of the running gun. Is it my best to be a grum? My ex says he's a bum, lashing out in violence whenever my destiny had hung in a balance. Rum, I'm drinking gallons. Some think that my flows are more poetic than the poems of Edgar Allan Poe. But I know that I'm at a challenge though. I can hold an old calico to my dome and let my talents go. I spent my whole life around the balance, so I planted seeds of hate, oh, I let my habits grow. I slept with the homeless, I cop with the fiends. Lost the love inside my heart, I even forgot what it means. Seen the ripest nights turn into the rottenest schemes. But through it all, I have never forgotten my dreams. When the gutters fill with blood that spilled from friends that pass away, and memories of eulogies while standing by their graves, just trying to survive, we wind up living lives like slaves. I hope to God I can fall into a sleep where I can stay. We all got beef to settle, we all got demons to slay. And if I pray all through the night, I can fight another day. They say it's better to burn out than it is to fade away. I just hope to God I can fall into a sleep where I can stay. Rest in peace to my homie Saab. I stand before an altar of open sepulturas and coffins. I heard Javier got killed, it didn't seem real. With an army of goons drinking straight vodka to deal. We live and die by the gun, wear our hearts on our sleeves. Even though our compassion's destined to die on the streets. What's left over, a cold, hollow murder machine. With an appetite for malevolence, perversion and greed. When one of us dies, we don't really learn anything. Outside the funeral, doing bumps, burning trees, plotting revenge, crying over fallen angels. Sometimes your friends die the most awkward strangers. I can't lie, sometimes this life makes me a stranger to myself. But I'm pulling myself together, it's bigger than just me. As I spit this, bear witness to truth. My unborn seed listens while I spit in the booth. When glory fades and glory days ain't always what they seem. Give all I got, make my life, and dream my broken dream. I crawl inside, ball up and hide, tuck my pain away. Fall into a sleep where I can stay. We all got bills to settle, we all got a price to pay. And if I make it through the night, I can fight another day. They say it's better to burn out than it is to fade away. I just hope to God I can fall into a sleep where I can stay. Thank you.
Вопрос для Everlast. Расскажи о проектах, которыми занимаешься сейчас, и какими планируешь заняться в будущем. Я работаю над сольным альбомом. Кроме того, есть совместный проект с парнем по имени DJ Z3. Думаю, результат нашего сотрудничества будет интересным. Все, чем я занимаюсь за пределами хип-хопа, это эксперименты. Я берусь за все, что мне по душе в музыкальном смысле. Я вроде ментального диджея, не руками все делаю, а головой. Беру реальную группу и миксую. Для меня все одинаково значимо. La Cocca Nostra, Everlast, хотя они звучат по-разному, для меня между ними нет никакой разницы. Я постоянно работаю, делаю музыку, и, как я уже сказал, в этом году выходит мой новый сольный альбом, и надеюсь, до конца этого года или к концу следующего мы завершим работу над совместным проектом Z-Trip. Хотите что-нибудь сказать вашим поклонникам в России? What do you want to wish to your fans in Russia? Любим вас. С нетерпением ждем поездки. Знаем, что вы отвязная публика. Мы-то у вас были, потому и знаем. Очень хочется наконец увидеть, что там у вас для нас есть. Хочу выпивать с криками. Так что позаботьтесь о том, чтобы это случилось. Тоже жду поездки. Хочу фотографию на Красной площади. Хочу! Меня зовут Иван Драго, я свернул тебе шею. Не знаю, почему я это сказал. Чувак, пора закругляться, давай-ка, мы закончим. Это были страшные и ужасные La Cocca Nostra. Весь материал нам по-братски предоставил сайт rap.ru, на котором, кстати, вы можете целиком и полностью посмотреть эксклюзивное интервью специально для российских телезрителей. И напоминаю, что концерт в Москве состоится 23 апреля в клубе ДК Горбунова, а в Питере 24-го клуб Глав Клаб. The house of pain is in effect, y'all. I say the house of pain is in effect. You know the house of pain is in effect, y'all. And anyone that steps up is getting wrecked. To the top, I never eat a pig cause I'm
thick as a cop, or better yet, a Terminator. Like Arnold Schwarzenegger, trying to play me out like as if my name was Sega. But I ain't going out like no perk, bitch. Get used to one style, yo, when I might switch it up, up and around. Then buck, buck, get down, put out your head, and then you wake up in the dawn of the dead. I'm coming to get ya, I'm coming to get ya. Spitting out lyrics, homie, I want ya. I came to get down, I came to get down. So get out your seat and jump around, jump around.